Так, ну и так, дорогие зрители, проехали 1500 километров, ну где-то, да, где-то чуть больше, может чуть меньше. Сказать честно, шумы какие-то начали возвращаться, но цепь не гремит по-прежнему. Так, вот, цилиндрик закрутил. Первое, ну и поехали. Че он сдувается-то? Ёба. Одиннадцать. Че, вниз пошла? Сейчас закрутим еще один. Второй. Второй. 11,5. Так. Третий. Вот третий как был. А нет, 11. Не как был. Да как и был. По-моему, так и был. Так. Ну и четвертый. 11,5. Ну и вот, господа, результат. Еще, конечно, наверное, следовало бы налить. Еще что-нибудь насыпать. Но так как машина одна, и сейчас она мне нужна, эксперименты прекращаю. Может, потом еще что-нибудь скину. До свидания. Да, еще, кстати, смотрите, крышка раньше танцевала, просто, ну, подкидывала ее, а теперь она как будто вообще всасывается туда. Прямо она даже не это. О. Короче, что-то там наладилось все-таки. Немного результат есть. Так что, как-то так.